Всем привет, вы на канале Lego Garage, с вами Егор. Сегодня у нас январь 2019 года и мы начинаем цикл обзора новинок первого полугодия серии Lego Technic. Когда я услышал слухи о первых наборах первого полугодия 2019 года, я не поверил. Как? Опять Porsche, он же вроде недавно был уже, вот. Ну, если только действительно RSR, какой-нибудь классический, 70-80-х годов на колесах 62 мм было бы вообще классно. Но я никак не мог поверить, что будет современная модель практически этого же современного года. Ребята из Lego Group сделали в этом году хорошую работу и удержали картинки от утечки практически до самого конца. И вот он, пожалуйста, перед вами набор 42096 Porsche RSR 911 или 911 RSR. Учитывая успех модели 42056 GT3 RS и ее недоступность для многих покупателей ввиду того, что это эксклюзивный набор с большим количеством деталей и с ценой у нас в России порядка 30 тысяч рублей. Очевидно, что есть спрос и нужно воспользоваться этой возможностью выпустить вот такой вот мини-Porsche, мини-Ultimate ценой как у регулярного флагмана или полуфлагмана полугодия. Итак, это бюджетная версия культового 911 набора 42056, но здесь 1580 деталей, это более чем на 1000 деталей меньше, чем в оранжевой модели. Но и стоит эта модель более чем в 2 раза дешевле. Неужели новый хит продаж? Давайте посмотрим и разберемся. Немного о самой модели RSR, точнее ее реальном прототипе. Это гоночная машина LM GTE или Le Mans Grand Touring Endurance. Это гонки на выносливость, которые проводятся ежегодно. В 2018 году произошло то, чего боялись фанаты. Гоночная модель лишилась своих исторических ключевых фишек. Точнее, самый главный из них — это мотор, расположенный в заднем свесе, то есть за задней осью. Преданные фанаты марки расценили это как предательство и отказ от корней Porsche. Произошла смена компоновки гоночного болида. Мотор был перемещен в центр между задней осью и сиденьем водителя. То есть такая смена была вынужденной, она продиктована конкуренцией в классе гоночных машин. Корни корнями, а смещенный мотор назад и как следствие смещенный центр масс в заднюю часть машины создавал ряд проблем. Проблемы взаимосвязаны, но их можно разделить на две части. Первая — это недостаточная прижимная сила задней части задней оси машины. А вторая — это быстрый износ задних покрышек в гонках. Само собой, обе проблемы связаны. Так вот, чтобы улучшить аэродинамику и прижимную силу задней части машины, инженерам пришлось отказаться от двигателя в задней части, чтобы задний диффузор был более развитым, был большей площади, сам по себе большего размера. Тем самым удалось увеличить прижимную силу машины, но двигатель при этом сместился в центр. Развесовка улучшилась. Это сказалось на устойчивости машины на трассе, и как следствие задние покрышки стали меньше изнашиваться. А вкупе с тем, что у нас прижимная сила улучшилась, то есть сцепление покрышек тоже улучшилось. Мотор реальной машины основан на моторе, который использовался в модели GT3 RS. Это 4-литровый 6-цилиндровый атмосферный двигатель. Здесь у него мощность доведена до 510 лошадиных сил. Понятно, что салон претерпел изменения, эти каркасы, все стандарты гоночные, все это само собой. Теперь коротко о самом наборе. Как я сказал уже, это флагман первого полугодия 2019 года. Тут 1580 деталей. Как видите, целевая группа — это от 10,5 лет. Само собой, ребята помладше тоже захотят иметь эту модель у себя в коллекции. На момент обзора в продаже в России его пока еще нет. И ожидается, что в первое время он будет доступен только в сети сертифицированных магазинов Lego, а в остальных сетях появится позже. Ссылка на магазин будет в описании. Ожидаемая рекомендуемая розничная цена будет соответствовать цене набора Max 42078, то есть это примерно 11 500 рублей. Соответственно, со скидками сезонными его можно ожидать по цене даже менее 7000, но это будет не скоро, я думаю, не раньше, чем к лету. Габариты модели примерно 50 см в длину, 20 см в ширину, не считая зеркал, и высота где-то 14 см. Модель достаточно большая, тем не менее на полке она найдет свое место. Масштаб здесь примерно 1 к 10. Если говорить о размерах и сравнивать ее со старшим братом, то соотношение примерно вот такое вот по габаритам. Но не настолько это много, что прямо вот этот становится карликом, а это гигантом. Нет, это скорее вот этот вот Porsche оранжевый, это гигант. Еще один момент, вдумайтесь, это первый
легковой автомобиль в линейке LEGO Technic, лицензионный, который не является эксклюзивом либо каким-то флагманом. Приятно, если тенденция будет продолжена. Итак, в наборе у нас 1580 деталей, есть один буклет инструкции, второй модели здесь нету. Вот, на обратной стороне у нас просто нарисована та же модель с акцентом на некоторых функциях и дизайнерских элементах. Само собой, здесь достаточно деталей, чтобы сделать какую-то вторую альтернативную модель, даже это будет не Porsche. Причина, по которой дизайнеры не сделали вторую модель, возможно, они решили оставить этот набор неким эксклюзивом, что он исключительно набор Porsche, чтобы не путать с B-моделью и не сравнивал никто. Кроме инструкции есть лист с наклейками, наклейки я уже наклеил. По наклейкам могу сказать, кроме того, что их очень много, могу сказать еще, что они белее, чем белые детали в данном наборе. Сами белые детали небольшой желтый оттенок имеют. В общем-то, это всегда так было, просто в данном наборе, когда наклеиваются белые наклейки с белым фоном, это отчетливо бросается в глаза. К слову, есть наклейки, которые без какого-либо рисунка, они просто белые. Например, вот одна из этих панелей на крыше, она просто заклеена белой наклейкой. Ну, видимо, потому что они понимали, что если ее не заклеить, то будет бросаться в глаза просто белый цвет, немного более желтый, чем белый цвет наклеек, поэтому заклеили. Инструкция обычная, тут нет никаких вступлений, типа там история, описание модели. Обычная инструкция, какие есть у наборов LEGO Technic. В конце, конечно, есть несколько картинок оригинальной машины и модели из LEGO. Здесь приятная цветовая гамма, это белый цвет, черный, немного красного. В общем, классические цвета, которые хорошо распространены в LEGO. И здесь в том числе появились новые детали, в частности, изогнутые панели, которые на крыше, они у нас в белом цвете раньше не были, вот появились. По остальному здесь ничего нового, кроме, собственно, самих новых деталей, которые вызвали самый большой ажиотаж, это вот детали арок. По сути, они похожи очень на вот эти вот детали, которые были использованы у нас в ролике, в спойлере, а также в Porsche в качестве задних арок. Причем на первых фотографиях эта деталь смотрелась абсолютно такой же, как на оранжевом Porsche. Я до последнего не верил, что они сделают ту же самую деталь, но короче на 2 студа. Соответственно, уменьшат радиус арки. Для нас, для одной модели сделали новые арки. Они не были здесь необходимы, но их сделали. И все вроде классно, все довольны, но облом. Знаете какой? Эти арки имеют принты, то есть они уже заранее на заводе пропечатаны вот таким вот цветным рисунком, черный, красный, серый. Это не наклейка, и этот принт нанесен на все 4 арки, и на всех, получается, 4 арках разный принт. То есть арки между собой, как получается, не взаимозаменяемы, они абсолютно разные все из-за рисунка. Более того, эта краска нанесена практически на всех арках криво. То есть они не попали в центр, знаете, как будто бы криво наклейку наклеили. Это, конечно, тоже разочаровывает. В общем-то, вот такое вот разочарование для всех, кто ожидал белых арок для собственных самоделок. К слову, если очень хочется все-таки их использовать, я в 90-х годах стирал лица у человечков. Не лица, а щетину у человечков LEGO City с помощью жидкости для снятия лака. Но еще раз говорю, за последствия я не отвечаю. Пока сам не попробую, лучше не пробуйте. Еще меня радует, что здесь наконец черные диски. После этого разнообразия красные, желтые, красные и снова желтые диски, которые были в предыдущих флагманах, дали нормальные черные диски нормального черного цвета. Несмотря на простоту набора в плане функций, о которых мы поговорим дальше, в целом стоит признать, что это хороший ресурсник для автомобилестроителей. Здесь есть и подвеска, и колеса, и самое главное, куча панелей, из которых вы строите кузов вашей модели. И все это в нормальном белом, черном цветовом исполнении. Автомобиль на первый взгляд выглядит так же, как 42056. Еще раз напомню, что когда я впервые смотрел модель на первых картинках, мне вообще казалось, что они сделали ту же самую модель, только в белом цвете, потому как все панели дверей, вот эти вот, да, вот переход на заднюю расширенную арку и так далее, крыша, все это выполнено из тех же деталей. То есть на первый взгляд, если не обращаешь внимания на детали, кажется, что абсолютно та же модель, просто в новом цвете. Но когда начинаешь всматриваться внимательно, ты понимаешь, что по сути ее заархивировали. То есть немножко сжали, при этом потеряли немножко в пропорциях, в деталях и получили все тот же Porsche, который на первый взгляд сразу же выдает нам гены Porsche. Это круглые фары, его силуэт специфический. И все же по пропорциям есть один момент, который меня сильно огорчил. Это колесная база. Колесная база, вот в частности вот эти передние колеса, они немножко смещены в сторону водителя. То есть где-то 1-2 студа не хватает передним колесам, чтобы перед выглядел гармонично. Понимаете, о чем я, да? Передняя ось должна быть смещена немножко вперед на 1-2 студа.
Может быть, дизайнерам очень хотелось использовать вот эти вот круглые сектора, которые используются в поворотном столе нового крана. Вот эти самые круглые зубчатые рейки, им очень хотелось использовать их в переднем сплиттере, может быть в этом причина, поэтому им пришлось немножко подвинуться назад. Мол, дизайнеры такие сидят, что же нам сделать? А давайте сдвинем колеса немножко в сторону салона, никто не заметит. Возьмите просто гибкие оси и поставьте их вперед вместо вот этого вот гнутого сектора зубчатой рейки. Он здесь не нужен, вот реально. Это не какой-то строительный ресурсник, нам просто нужна нормальная копийная тачка. Еще один момент, который мне также не понравился, это то, что фары, они здесь очень широко разнесены в стороны. Про детали фар позже поговорим. То есть фары должны быть немножко смещены к центру, потому как широкие крылья здесь модификация. То есть здесь арки расширяли дополнительно, но фары при этом должны были остаться на своих местах. Вот эти вот дырки в задней части, передние арки, они здесь на самом деле должны быть. Просто многие обратили внимание, что это за дыра, что это за недоделка. На самом деле это конструктивный аэродинамический элемент, чтобы воздух из-под передних арок уходил. РСР чуть больше, чем раллийная машина 42077. По размерам больше, но при этом у них одинаковая колесная база. Более того, я скажу, что если посмотреть снизу, то становится видно, насколько похожи их шасси. Здесь похожа и передняя подвеска, и задняя подвеска, и сама рама. Ну и, соответственно, совпадает у нас еще и колесная база. Это все говорит о том, что ребята просто долго не думая взяли исходные модели, вот наработки, которые были сделаны здесь, и перенесли их на новый набор Porsche вместе с недостатками оригинальной модели Донора, об этом позже. Если говорить о дизайне, то Porsche, наверное, наряду с 8070 будет одной из лучших моделей подобного размера в серии LEGO Technic. Ну, если не считать еще серию Racers Ferrari, которая выпускала там условные Technic модели, там был Enzo и 599. Все эти модели объединяет то, что все они сделаны на колесах 68 мм. Колеса популярные очень, но у них, конечно, есть такой недостаток, что они чересчур широкие. Чересчур широкие рассказывается на том, что арки приходится, особенно передние, делать просто огромные для того, чтобы колесо помещалось здесь при повороте. Примечательная деталь снизу — это вот наличие вот таких вот гладких слайдеров, сделанных из слопов. Для чего это сделано, непонятно, потому как я не обнаружил, для чего они здесь нужны. Если мы просаживаем модель, эти слайдеры, они касаются земли. Если мы их снимем и просадим модель опять вниз, то ничего не касается земли, потому как срабатывают ограничители в виде арок. Поэтому их наличие здесь — это лишь повод потерять эту деталь где-то при игре. Еще один спорный момент — это вот эти вот передние фары, точнее круглые детали, которые обычно используются на джедайских всяких истребителях. Здесь они использованы в качестве корпуса фары. Да, на оригинале фара тоже такая имеет эллипсовидную форму, но она не настолько там выпирает. То есть с этими деталями Porsche превратился у нас в удивленную жабу. Правда, стоит сказать, что с некоторых ракурсов смотрится нормально, вот как сейчас, например, да. С некоторых ракурсов явно бросается в глаза выпуклость этих деталей и то, как они здесь нелепо смотрятся. Если говорить о замене этих деталей на классические круглые, то это вполне возможно. Правда, в этом случае мы потеряем характерную форму этой фары и ее наполнение. Наверное... Но я вот сейчас вижу, и мне нравится, что круглая фара здесь гораздо лучше смотрится. Пожалуй, это один из модов, который здесь может иметь место. Переходим в салон. Внутри у нас есть только один ковш. Ковш со стороны водителя. И сразу же, открывая пространство для входа в салон, мы обнаруживаем, что здесь нет каркаса. Каркас здесь должен быть. На фотографиях он есть. И вообще это просто незаменимая обязательная деталь данной машины. Перекрещивающиеся балки каркаса здесь просто обязаны быть. И они есть даже в наборе 42077, если мы посмотрим. Пожалуйста. Здесь, конечно, это упущение, и я вот так вот смотрю, я не вижу, что бы мешало эти каркасные детали сюда внедрить. Вообще, салон, конечно, видно, что он проработан немножко лучше, чем в наборах той же раллийки 42077 там, или 8070, которую красную я показывал. Здесь сделано детально, здесь есть панель приборов, есть патрубки, система охлаждения и так далее, наклейки, но... Для копийной машины это сделано достаточно халтурно. Справа от места водителя находится какой-то блок с электрикой, видимо, система пожаротушения, что-то там еще. Видимо, тут топливопровод есть, магистраль видно. Потом на центральной панели россыпь кнопок, там под карбон. Вот это вот изваяние из коннекторов, похожее на техническую какую-то там конструкцию. Это на самом деле система подачи и охлаждения салона, ну, патрубки обдува вместо водителя. Что еще здесь есть? Руль. Руль здесь стоит такой классический круглый, хотя
В реальной модели он такой квадратный, знаете, как в Формуле 1 должен быть. Ну и как следствие, раз он квадратный, поворот руля здесь производится только на очень ограниченный угол. Так и здесь в модели получается, что руль поворачивается всего на полоборота в каждую сторону, влево и вправо. В верхней части панели видно монитор, на котором даже изображены какие-то машинки, и сверху над ними какие-то красные треугольнички, галочки, зеленые галочки. В настоящей машине нет зеркала, центрального салонного зеркала, вместо этого здесь используется камера. Здесь, конечно, ее нету, но в настоящей модели сзади стоит камера. Также внедрена прогрессивная система слежения за мертвыми зонами и за трафиком, то есть система предотвращения столкновений. Так вот, на центральный экран выводится камера заднего вида, то есть она показывает сзади дорогу, причем там даже какая-то, кроме картинки, выводится графика, типа там, знаете, машина вас догоняет, и красная галочка над ней постепенно увеличивается, давая вам понимание о том, что машина приближается. Также при обгоне там какие-то галочки становятся зелеными, уходят в стороны, показывают, с какой стороны вас обгоняют. То есть интеллектуальная система контроля за трафиком, что очень актуально в гонках на выживание, когда водители уставшие, когда едете в сумерках и сложно разобрать, что происходит на трассе позади вас. Кроме дверей, салон открывается также задний отсек, который показывает нам, собственно, сам двигатель машины. Это шестицилиндровый двигатель. Очень простой он по дизайну, на нем мы остановимся позже немножко. Еще бы я сказал, что есть у нас спереди отсек, который обычно является багажником в гражданской машине. Здесь же находится бензобак, что там еще, радиатор охлаждения, система быстрой дозаправки топлива, и, наверное, еще какие-то вещи типа там тяжелых аккумуляторов, батарей и так далее. Так вот, здесь эта штука не открывается. На самом деле, все, что я сейчас сказал, да, это придирки, наверное, не рядового покупателя, а покупателя со стажем. Я про себя говорю, и многие из вас тоже, кто уже искушены, кто много наборов покупает, они сразу же увидят все недостатки. Еще раз скажу, это немножко сбитые пропорции, в частности передняя ось и колесная база, какие-то недоработки по салону, руль, который сидит очень низко и практически занимает место, где должны быть колени у водителя. Эти вот лупоглазые фары, все это мелкие какие-то косячки, которые многие из вас реально не заметят. Да и вообще многие рядовые покупатели не поймут, в чем разница между этим Porsche и этим Porsche, и почему между ними такая цена. Потому для большинства это шикарная модель с хорошей детализацией, с хорошим набором ресурсов, деталей для собственных самоделок. Давайте теперь перейдем к функциям. Здесь основных функций немного. Это автомобиль достаточно простой по функционалу, это не спецтехника. Значит, первое — это подвеска. Здесь независимая подвеска всех колес, есть амортизаторы, рычаги, все работает. Далее, рулевая система. Управляется она из салона. Вращением руля вы поворачиваете колеса. Лучше показывать так на весу. Либо же можно вращать колеса и видеть, как вращается руль. Открывающиеся двери и открывающий отсек двигателя. И последняя функция — это действующая трансмиссия. У модели задний привод посредством дифференциала, который расположен здесь внутри заднего подрамника. У нас передается вращающий момент на 6-поршневой двигатель, который находится позади кресла водителя. Когда вы едете, движутся поршни, тем самым создается имитация работы двигателя автомобиля. Теперь подробнее. Значит, по подвеске, с которой я начал, я сказал, что она унифицирована у нас с моделью Rally 42077. Эта унификация принесла с собой и все недостатки той подвески. Первое — это, конечно, расхлябанность. Вот таким образом у нас люфтит передняя подвеска продольно, задняя то же самое, но в меньшей мере. Также стоят ограничители в поворотной системе, то есть там такие маленькие кругленькие плейты вставлены в рулевой системе, тем самым они ограничивают колес. Для чего это сделано? Чтобы, наверное, колесо не касалось элементов кузова. Сам по себе радиус поворота здесь неплохой. Воспользоваться и поиграть этой машиной, порулить ей у вас вряд ли удастся, потому как руль у нас спрятан внутри. Раз уж я начал про подвеску, давайте закончим. Значит, подвеска у нас люфтит и вызвана тем, что там достаточно просто укреплены рычаги. Чтобы избежать вот такого люфта движения, нужно сделать некие стяжки. Я уже показывал в наборе 42077, насколько я помню. Можно поставить лифтармы, которые у нас снаружи стянут еще рычаги, и тем самым мы от люфтов немножко избавимся. В отличие от раллийной машины, здесь рулевая система уже работает от руля. Напомню, что в раллийке там руль стоял просто как элемент декора, не подключен никак был к рулевой системе. Зато там было колесико на крыше, которое поворачивало. Давайте я вам покажу. Вот он. Хок. Я вращаю колеса. Этой моделью вполне
удобно играть. Здесь же такой возможности нет. Более того, я скажу, что руль он очень скользкий. Мало того, что вы рукой туда вряд ли пролезете в салон, да, чтобы удобно играть, так этот руль еще и скользкий, и поворачивать вам будет его очень неудобно. Играть этой моделью просто невозможно будет до тех пор, пока вы не сделаете вот такое вот колесико на крыше или где-нибудь сзади. Наверное, это будет одна из самых распространенных доработок этой модели. Таким образом, рулевая функция здесь чисто демонстративная. Поршневой двигатель шестицилиндровый, оппозитный, расположен сзади, позади места водителя. Если говорить о масштабе, то он, конечно, великоват здесь, как и во многих моделях LEGO Technic. Если говорить о детализации, то ее тут нет. То есть это просто оппозитник, ни фильтров, ни выпуска, ни впуска, ничего нет. Даже хуже, чем в наборе 42030. Это, если помните, желтый погрузчик Volvo, где даже красивые фильтры были и наклейки на двигателе. Чего мы еще могли здесь увидеть, но не увидели, и об этом сейчас жутко жалеем и хейтим набор. Коробка передач. Учитывая, что размер модели якобы позволяет, сюда можно было вставить коробку передач. Но сами подумайте, места между, не знаю, в центральном тоннеле здесь места реально не очень много. Туда можно было внедрить, наверное, только разве что коробку четырехскоростную механическую с торчащей палкой, то есть ручную. Скажите, зачем здесь эта коробка передач, если оригинальная машина имеет шестиступенчатую секвентальную коробку с переключателем на руле? У нас уже была одна Porsche с коробкой четырехскоростной. Пожалейте нервы Магнуса Волкера. А теперь мой любимый раздел обзора – это модификации. Что ж, перед нами просто отличная база, отличная базовая модель для ваших доработок разного уровня, от самого простого до сложного и просто там сложнейших типов. Раз уж это Porsche, то следует сказать, что фамильные черты здесь хорошо переданы. Это, конечно, передок эпичный, это вот эти фары, хоть они сделаны криво, но тем не менее очень узнаваемо. Не знаю, целым силуэт получился шикарным. Если переносить эти фамильные черты на свои самоделки куда-то, да, используя, естественно, можно использовать детали этого набора, то можно собрать практически весь модельный ряд Porsche. Это и Cayman, и все Carrera, и Panamera, и Macan, и сам Cayenne, да, просто вот переносите переднюю часть и масштабируйте кузов. Все, просто копируйте дизайн, copy-paste. Далее, если не смотреть так далеко, то что можно доработать по этой модели? Ну, во-первых, исправить те болячки, которые перешли на нее из модели 42077. А это укрепить подвеску, чтобы не было люфтов. Опять же, сделать доработку салона. Здесь можно сделать, во-первых, каркас, который должен быть нормальным, с боковыми трубами. Я не знаю, детализацию, может быть, салона доделать. Можно пойти дальше, сделать из этой модели гражданскую версию, то есть убрать эти многочисленные обвесы, сделать гражданские нормальные свесы сзади, спереди, внедрить кресло вперед-назад, и вполне получится, опять же, гражданский полочный вариант Porsche. Ну и спойлер, конечно, долой. Также я доработал бы здесь рулевое колесо. Я бы попробовал поставить вместо вот этих лягушачьих глаз обычные круглые фары тарелки, как на 911 GT3 RS. Моторизацию здесь тоже можно сделать. Здесь куча места для моторизации. Вы, конечно, что-то должны выкинуть отсюда, чтобы освободить место. Но в целом с моторизацией проблем здесь вообще никаких не должно быть. Если хочется прокачать, можно попробовать поднять здесь подвеску, чтобы сделать, ну, типа там модификацию Safari. Естественно, нужно бампера убирать, лебедки какие-то ставить. Но интересно будет. Или же еще один классный мод, который можно сделать, например, это модель Moby Dick. Moby Dick образца 2018 года. Вы видели, да, такое распластанное, такое чудище, когда так, ну, даже не чудище, он реально красивый, расплывчатый такой, фары вот эти вот, они все там скрываются. То есть классная модель получается. Почему еще эту модель люди будут хватать как горячие пирожки? Потому что многие, кто купили эту модель, не решались ее модифицировать. Ну, реально жалко вот эту дорогую модель, которая стоит на полке с кучей деталей и выглядит реально классно. Жалко ее просто перерабатывать, переделывать. А эта модель гораздо дешевле, учитывая, что на распродажах она будет еще наверняка дешевле 7000, уже гораздо более приемлемая цена. Что же в итоге получаем? Несмотря на наличие некоторых промахов в части дизайна, пропорции, а также фар лягушачьих, мне этот набор нравится. Вообще интересная ситуация сейчас на рынке, получается два набора больших автомобилей. Это 42077 и 42096. При этом здесь больше деталей, практически на 1500 деталей больше, чем в раллийной машине. И, конечно, это сказывается на детализации, на размере. То есть та модель, она выглядит реально как игрушка рядом с вот этой масштабной практически копией. Это как поставить рядом шестиколесный грузовик 42070 голубого цвета 6х6 и Mercedes RX 8х8. Вот примерно так же они выглядят рядом, как эти грузовики, так и вот эти легковушки. Так вот, что же выбрать, учитывая, что сейчас на рынке два автомобиля? Само собой, у них в 2 раза отличается цена, при этом деталей здесь всего где-то в 1,5 раза больше. Лучше ли RSR, чем раллийная 42077? Вопрос, конечно, субъективный, но оба набора, как ресурсники автомобильные, они оба прекрасны. И учитывая даже, что там цена дешевле на раллийку, несмотря на голубой цвет, для начинающего ограниченного бюджета он, наверное, даже лучше подойдет, чем этот Porsche.
Стоит ли RSR своих денег? Безусловно, стоит. Во-первых, это Porsche, это дизайн, это куча вдохновения, которое вы получаете. И опять же, новые интересные детали, вот белые в частности, да, эти балки, арки, которые, несмотря на то, что они с принтами, они все равно найдут свое применение, если вы любите строить такие большие машины. И что-то мне подсказывает, что продаваться данная модель будет лучше, чем та Раллийка. И при этом средний возраст покупателей у этой машины будет гораздо выше, чем у той же Раллийки и вообще в целом линейки техник. Какой взрослый вот мужик, там парень, я не знаю, не захочет купить себе Porsche, не поставить его на полку? Мне кажется, это вин-вин и для покупателя, и для продавца. И я очень надеюсь, что тенденция, которую Lego начала с брендированием наборов, это и BMW, и Volvo, и Porsche сейчас, и Mercedes, что она будет продолжаться, и мы каждый год будем видеть какие-то интересные модели от больших масштабов до вот таких средних, и даже до маленьких, как этот вот Corvette, который стоит на полке, тоже будет скоро выложен на обзор. В общем, Lego, не ленитесь. Вы, главное, продолжайте, а мы простим вам все косяки. А теперь давайте посмотрим оценки. Интересно складывается ситуация. Как ресурсник вроде неплохой, технически очень простой, играбельность вообще никакая. Я только сейчас задумался, что в моих шкалах не хватает еще двух параметров. Первое — это крутость, как модель выглядит на полке, а второе — потенциал для моддинга. Вот эти два параметра у этой модели просто зашкаливают, поэтому моя оценка. Все, до скорого, подписывайтесь на мой канал, ссылка на мой инстаграм в описании. Ожидайте новых видео, до скорых встреч, пока.